Перед телевидением, событий под стенами Национального банка Украины, Вкладчики сети банка требуют, чтобы им выдали их депозиты. Пока НБУ никак на это не реагирует и, скорее всего, не собирается реагировать. Дайте комментарий, почему ну, мы здесь собрались. Потому что банк, Сити, Коммерцбанк не выплачивает деньги И акционеров с марта месяца только пустые плачь. обещания. Они просили полностью все операции, не проводят ни одной операции, не перекладывают ни на, даже в своем банке. со счета на счет не перекладывает ничего. Это тем внутренним распоряжением банка, который даже не показывает. Мне показали на монитор, я хотел сфотографировать. Он сказал, начальник отделения не убрал, сказал, все, я уже все стер. То есть, как бы это все на словах. Я говорю, подтвердите это письменно, что вы ничего не выполняете. Я ничего писать не буду, пишите, что я отказал. Все. А что вы требуете сейчас здесь? Под сейчас, чтобы да? платили нормальные проценты людям, чтобы разблокировали карты, потому что карты неактивные в терминалах. Они решили народ полностью след существованию. То есть они сейчас как бы полностью идут политику, э, э, как бы за карты, как бы, чтобы был без платежи. Но народ уже полностью в этом разочаровался, не так себя, Потому что у меня есть карта, на которой есть денег, немало. Но я с ней, как нищий, хожу в магазин. Я стою Отклон, как вор. как будто я набрал полет еды. У меня деньги в кармане карта. Я карты рассчитался, мне пишут: отклонено. Стой, отклонено. отклонено, звоните в банк. Отклонено, звоните в банк. Я стою, как будто я эту карту украл. Как у меня ощущение? Электронные деньги в Украине а не работают. Абсолютно не работают полностью себя вообще. Это банк, э, системы банковских специализируют вот этим, А также Еврогаз банк еще таким же занимается, заблокирует карты. То есть, как, как бы, что уже люди разочаровались в этих картах полностью. Я снимаю все до на копейки. это пришел в банк, который нормальный. Я пришел СМС, и что, что на счет -то? Я бегу, я делаю банкомат и снимаю сюда до одной копейки. Потому что если деньги в кармане есть бумажные наличные, это без деньга. Если без карты, то ты фактически с куском пластика ходишь просто нищий. Представьтесь, пожалуйста. Дмитрий Анатольевич. Дмитрий Анатольевич, скажите, пожалуйста, а какая сумма денег, если это возможно, у вас сейчас заблокировано на карточке? Хотя бы ориентировочно. 4 тысячи гривен заблокировано в телефоне в банка, 4 тысячи в евро раз в банке. В банке. А вы... На, на картах, и это как бы просто они там... А вы зарплату получаете на карточке? Я карточку. Я бизнес. А, вы честно говоря, я понимал? вложил все, что я продал с бизнеса, я вложил в эти два банка, Еврогаз и, и куберс, И теперь у меня я получается, что вообще хожу с двумя карточками, на которых есть деньги, но они могут не рассчитаться. И они не выплачивают ни депозиты, ни проценты, ни как бы, Пенсии не выплачивают Пенсии не выплачивают, пенсии не выплачивают пенсии да? А даю. у вас у вас карточка карточка Сити я могу ее показать И меня Покажите, пожалуйста. Да. Вы на нее получаете пенсию, вам перечисляют на нее пенсию, вы ее не получаете. Бегаем, по 500 гривен нам дают, а у нас, для того, чтобы не получить пенсию, ну, мне надо полтора месяца Это которые просто два куска пластика, на которых виртуально есть деньги, ну это просто как бы две пластиковые кусочки. Вот пенсионный счет, это пенсионный счет. На ней написано за У меня тоже самое. Вы тоже пенсионер, да? Я тоже пенсионер. Вы откуда вообще? Откуда? я много лет в этом банке. Банк был совершенно нормальный, абсолютно. Когда Юля крутила вот с этими банками, сейчас это, конечно, 20 раз хуже, так тогда они выстояли. Поэтому я Семьдесят лет, 7, нет, Раиски! лет. Раиски! Еще одно, анекдот, разница Раиски!